Всем привет! Поплавок еще жив, и наш канал Два Поплавка тоже. Сегодня открываю сезон полноценно. Было 3 выезда уже этой весной, но как-то все безрезультатно. Сегодня продолжаю открывать сезон на любимом водоеме. Рыба сегодня клюет, но очень мелкая, чебак. Для этого времени года это нормально. На фанеру не надеюсь. Может быть, мелкая будет клевать, но и то не факт. Чебака очень много. Начал уже ловить, поймал где-то десяток, может полтора. Но снасть с прошлой рыбалки смонтирована слайдер 3+14. Для глубины там 1,5 метра. Очень тяжелая. Сейчас хочу перейти на глухую оснастку. Замешал еще корма. Сейчас докормлюсь. Пока он будет действовать, перевяжу оснастку. Место ловли у меня такой небольшой заливчик, выход из заливчика. Ну, посмотрим. На поклевки мы точно сегодня наглядимся. Рыбы точно поймаем, ну а качество рыбы уж тут без претензий. Так, пошел закорм. Массированный закорм. Фига себе. Ящики-то тут откуда? Какой-то ящик проплывает. Интересно, откуда он тут взялся? Ловля у нас происходит. Перешел на фиксированный поплавок. У меня какой-то валяется. 10-граммовый. Антенка миллиметра 4, наверное. Или 3,5. 4, наверное. Плохо я ее вижу все-таки. Очень плохо вижу. Не понимаю, где поклевка, где нет. Поэтому вот мучаюсь. Оснастка классическая. Несколько подпасков. Вертлюжок. Поводок и перловка. Оп. Солнце сегодня жарит. Обещали 28. На солнышке сидеть, казалось бы, должно быть жарко, но ветерок еще прохладный, с воды сейчас дует и терпимо. Даже в сапогах еще ноги не заворачивают. Ну а лицо я, пожалуй, закрою все-таки. Оп. Не вижу поплавок, вроде поднял. Его подняло точно. О, кто-то там упирается. Кто-то там упирается. Энергичный чебачок. Мелочь. Сплошная мелочь. Единственное, получается, достоинство глухой оснастки — это ее незапутываемость. Ну и все. Ну, конечно, чувствительность, когда нужна
свободное, нужно свободное падение оснастки, конечно, она выручит. Но когда на такую дикую рыбу, то ей все равно, свободно она падает, не свободно. Вот кто сидит уже. Сидит. Странно, вот рыба сидит, я не вижу пока. Ой, блин, что-то зацепился не туда. Ой, что такое? Сразу же поклевка. Сразу же. Не может быть. Вообще ничего не успело произойти. Да, это весна. Оп. О, вот это вот топ. Это вот топ и чебачок. О, кто-то есть, кто-то есть. Ветерок. Так, если ветерок, надо немножко шайбочек убавить. С поплавка надо убавить. А на леску добавить. Поднялся ветерок неплохой такой. Когда был нужен фиксированный поплавок, у меня был слайдер. Сейчас мне нужен слайдер, а у меня фиксированный поплавок. Придется опять перевязываться. Вот даже в такой вот ветер, когда с противоположного берега приносит бревна такие большие, выручает поплавок слайдер. Повышенной там грузоподъемности. Вот у меня 3 плюс 14. С тонкой ножкой. С тонкой антенкой. И позволяет, естественно, закидывать против ветра. У меня вот 30 оборотов, это где-то 29-27 метров. До клипса летит. Единственное, что при сильных порывах может все-таки запутываться оснастка. Но позволяет, если очень надо, то ловить. Поплавок у меня обычный эвоматериал, карбоновая киль или перо, как кто называет. И у меня антенка сделана, тонкая карбоновая ножка и
кусочек пластика, загнутый на 90 градусов и приклеенный к тонкой ножке. Заменяет оперение, стабилизирует полет. Ну и визуально его с любой точки видно, как бы он ко мне не повернулся. При этом чувствительность очень высокая, то есть он по чувствительности соответствует где-то антенке всего где-то 2,5 миллиметра, что, конечно, на расстоянии 27 метров в волну никак не увидеть. Оснастка стандартная для слайдера. Узелок, 2 бусинки, поплавок. У поплавка крепление, он съемный. Ну, слайдеры все съемные. Дальше идет набор основных грузов. Леска основная заходит в груз, вот в этот первый, самый большой, проходит через него 3 раза и затем связывается с более толстой леской, это у меня где-то 0,3. И на этот узел потом подводится к самому грузику, и на этот узел вешается, закрепляется грузик следующий. И также еще по необходимости добавляется груза для огрузки. Дальше у меня на этой толстой леске стоит промежуточный грузик. Он позволяет при завершении полета, когда мы тормозим леску, выпрямлять оснастку, тоже избегать запутываний. И заканчивается все подпасками, там по необходимости, и вертлюжком, ну и поводком. Все, вся оснастка. Такая оснастка не очень мобильная в плане передвижения грузиков. То есть нельзя обеспечить довольно продолжительное падение насадки, если это необходимо. Но, в принципе, слайдер всегда используется на больших глубинах, где там такое падение не нужно, и для якорения оснастки. То есть вот эти вот промежуточные грузики можно использовать для подпаска, что позволяет якорить оснастку, ну, не при таком, конечно, ветре, но при похожем. Вот и все. Еще не сказал, толстая леска нужна для исключения запутывания оснастки вокруг антенны поплавка, антенны или киля. Ну, не то чтобы исключение, но уменьшение. Здорово помогает. Хотя мне посоветовали использовать флюорокарбон для этих целей. Я еще не пробовал, надо будет попробовать. Он более жесткий материал. Он еще сильнее позволяет снизить процент запутываний. Вот такая оснастка. Оп. Сейчас попробуем что-нибудь поймать в этом сильном ветре. Оп. Все. Поплавок до клипсы долетает спокойно. На мотылика там кто-нибудь должен клюнуть. Мотылик у нас жирный, толстый. Аж крючок гнет. Хоть и поплавок долетает, но поправочку на ветер надо делать. Условия, конечно, не матчевые. Это уже при большой необходимости, при большом желании. О, подъем. Мелочи приятно. Подъем вот такой вот маленькой рыбки я
такие волны. На такой тяжелый поплавок, но увидел. Сразу выпустим. Ну, подъем. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Хорошенький подъемчик. Опа. Чебачок. По-моему, кто-то утопил. Опа. Есть. Ну, по местным меркам это хороший чувак. Это еще чувачок. Оп. Поклевка мимо. Ух ты. Ух, такой маленький, такой большой подъем был. О, утопила. Вот, пожалуй, на этой рыбке сегодня закончим. Посмотрим наш сегодняшний улов. Не густо. Ой, брызгается. Вот такой сегодня улов. Немножко потренировались. Половили опять в ветер. Майская погода нам обеспечила такую ветреную тренировку. Ну, кто-то может спросить, зачем так мучиться. Может быть, стоит сменить место или сменить снасть, поставить какую-нибудь что-нибудь с кормушкой. Можно в конце концов просто закончить рыбалку. Но именно вот в такую погоду летом, ну, всем рыболовы, наверное, знают, что когда штиль, жара, не клюет. А когда поднимается ветерок, такой приличный, происходит перемешивание воды, и рыба, в частности лещ, подлещик, активизируется. Именно вот в таких условиях, ну, стоит учиться ловить. Мы сегодня ничего не потеряли, разменяв рыбалку на такую тренировку, потому что, видимо, подлещик вообще еще не кормится, не ходит, не ловится. Но потренировались. Я, например, сегодня понял, что если кидать против ветра и поводок запутывается, очень много у меня было случаев, запутывался поводок прямо вокруг основной лески, я просто с промежуточного груза несколько дробинок опустил на подпасок, и дальше у меня запуты прекратились. Я
поймал еще несколько рыбок. Так что, если есть возможность, берите снасти, выбирайтесь на водоем. Рыбалка, она всегда интересна. Всем пока! Бо.